Здравствуйте! Вы смотрите программу любительского объединения телестудии «Петропавловский меридиан». В студии Людмила Копачева. И сегодня нашу программу мы назвали «Встречи у камина». Месте, где в теплой, уютной обстановке можно поговорить о творчестве, о жизни и планах на будущее. Итак, у нас в гостях очаровательная женщина, автор и исполнитель своих песен, бард Светлана Плендина. Мы приглашаем к экранам всех, кто любит авторскую песню. Усаживайтесь поудобнее. Именно для вас мы готовили сегодня эту встречу. Трудись, работай над собой, взять лени верх не позволяй. Договоришься ты с судьбой, получишь краткое дерзай. Найдешь ты счастье и покой, твори себя и создавай. Начни с себя и будь собой, крылатым стань, масштабным стань. Будь собой, будь собой, будь собой. Постарайся себе не врать, как тебя сможет мир понять, если все ложь или мираж. Идеальных нет, но любимые есть, и от нас самих зависит, как нам здесь. Всем невозможно угодить, у всех свой опыт, своя суть. Трудом научишься ты жить, да так, чтоб ум не обмануть, душой не лгать и не кривить, и сердцем править правду уст. Узнаешь, что такое быть, узнаешь истинно верный путь. Что важно для тебя, скажи, что непонятно, то спроси, иначе мысли виражи сломают так, что не спасти. Помогут, верю и прости, тропою правильно идти к мечтам и счастью и любви по разрешению судьбы. Будь собой, будь собой, будь собой. Постарайся себе не врать, как тебя сможет мир понять, если все ложь или мираж. Идеальных нет, но любимые есть, и от нас самих зависит, как нам здесь. И от нас самих зависит, как нам здесь. У нас в студии сегодня замечательный человек, интересный, поэтесса, исполнительница своих песен Светлана Плендина. Светлана, мы рады новой встрече с вами. Чаще всего мы встречались на мероприятиях, а сейчас вы у нас в студии. Попробуем вспомнить. Детский сад, школа, начальные классы особенно, очень много стихов дети учат. Вам приходилось читать стихи на праздниках? Ну, стихи, наверное, приходилось читать, но я всегда помню себя со школы, что или пела, или танцевала. А больше всего нравилось все-таки петь или танцевать, да? Ну, конечно. Ну, наверное, именно поэтому у вас и гитара в руках. Не столько автор стихов, сколько автор и стихов, и сразу песен. А тем не менее, стихи, наверное, все-таки приходилось писать. Ну, это как всегда. Ну, вначале маленькие мы все, потом мы начинаем подрастать. Школа, первая любовь, какой-то мальчик понравился. Было такое в жизни? Русь, она, наверное, всегда была песенная. И всегда писали и стихи, и частушки на ходу собирали. Поэтому, я думаю, это еще от корней идет народных.
Конечно, в школе обязательно первая любовь какая-то, первые стихи про любовь. Ну да. Но потом бросила, потому что не хватает словарного запаса, понимаю, что повторяешься, пишешь одно и то же. Как-то бросила. А потом второй раз уже, когда училась в педагогическом училище в Павловске, то появилось желание такое ходить в поэтический кружок. Естественно, были там разные направления. И там же тоже взяли гитару в руки. Первая песня, помню, как я ее перебором учила, «Журавли». Мне кажется порой, что солдаты, вот она у меня самая первая песня, на которой я учила именно аккорды. И до сих пор я практически играю на немногих аккордах. Я не профессиональный музыкант, если это даже можно так сказать. Но вот хочется выразить себя. И стихи сейчас у меня больше получаются, в силу возраста, возможно, они философские, немножко о Вселенной, о Боге, о разуме вселенском. То, что я узнаю нового уже в силу своего возраста, я пытаюсь переложить в стихи. Может, кому-то это пригодится. Потому что ходить, разговаривать где-то о чем-то важном, не каждому это нужно. А вот стихи – это очень удобный момент. Это личное такое. Это личное, и в книгу, вот если записать, человек тоже читает. Вообще стихи сначала мне как-то было стыдно писать. Все занимаются делом таким нужным. А здесь, как-то там урывками какие-то написали. Поэтому в школе я работая, я не читала ни стихи, не пела песен. Вот школа моя не знает, они знают, что я пишу, но вот чтобы я исполняла именно в школе, такого не было. И в газете тоже не печатались? Нет, в газете печатались, редко тогда в сельской нове, Богучарской, потому что работала там в школе. Но со школой, что связано, попросили написать гимн, даже 2 гимна. Гимн молодых педагогов – это для профсоюза, и гимн для школы. И вот сейчас очень радостно, уже не работая в школе, как-то попала на 1 сентября, иду, а школа поет. Школа первая, идем мы вместе с тобою рядом. И вот, это, конечно, это приятно, это очень приятно. И еще со школой связано, что участвовала в конкурсе вот такой «Вселенная учитель», и вот даже есть там публикация какая-то «Учитель младших классов», в таком и в большом сборники, которые тоже пришли. Больше от творчества началось, конечно, в школе. Но, опять-таки, что-то про детей, для детей писала. Потом в моей жизни так случилось, что мы с мужем развелись, и пошли песни печальные. То есть я выплакалась в этих песнях, и тут гитара, конечно, была очень активна. Потом еще хотелось такой момент, многих интересует, может, вдруг заработаю, да, потому что денег не хватало. Какой на этом не заработаешь. Это, как обычно у всех, и переходит в разряд для души. В этот же момент меня пригласили в «Синюю птицу», синтез-клуб. Там было всего несколько человек разных направлений, путешествия, песни, гитара. И вот с этого момента очень активно начала я писать. «Синяя птица» Богучар? «Синяя птица» Богучар, да, вот у меня даже есть кружка вот такая, подарили мне на день рождения. Вот написано, вот «Синяя птица» и Светлана написано, очень приятно. Еще девчонки сейчас футболки заказали, все, куда приезжают на мероприятиях, все «Синие птицы» в белых футболках. Чтобы очень команду интересно. было видно сразу. Да, и вот я считаю, что это «Синяя птица», она вот дала мне путевку в жизнь именно как немножко публичного человека, потому что мы стали выезжать на фестивали, мы стали выступать. Первые 5 лет мы ездили, я не зарабатывала никаких призов, потому что что-то написали, написала что-то новенькое, что почитать, вот здесь. А стихи, конечно, какие там стихи, там они и сейчас несовершенные, а тогда, естественно, они
Тем более надо было отработать, это сейчас уже более знакомы с правилами написания, но с правилами написания все равно начинаешь отрабатывать, и что-то теряется в них. Поэтому некоторые оставляешь такие, как они написались сразу. Белые стихи. Ну, они не белые, они просто, может, несовершенные, не по правилам, но там душа есть. А есть такие, которые уже более или менее отработаны. Поэтому вот эту песню «Будь собой» – это вот одна из направлений сегодняшних, как раз философских. Сейчас очень много говорятся об этом, говорят и психологи, и доктора даже говорят, что нужно искать свой путь, свое предназначение и быть собой. Тогда можно найти. Сейчас много говорят о том, что мы перешли в другое измерение, и поэтому каждый человек должен искать самого себя и быть с собой, чтобы что-то в жизни суметь сделать такое, чтобы и сам был доволен, и польза для всех остальных была. Ну, вы знаете, самое интересное, что у нас как-то закрыты наши, наверное, предназначения. И то ли вот эти вот они так скрыты, что мы этих талантов боимся, и мы их потихонечку в себя загоняем. А с возрастом это начинает открываться, потому что от себя не уйдешь. Дело в том, что я обратила внимание на то, что дети наши очень талантливы. Вот малыши все, они очень талантливы. Причем и поют, и танцуют, и лепят, и рисуют, и смотришь, и поражаешься. Ну надо же, такие маленькие, а так все могут делать. А потом приходит время, когда мы действительно, наверное, глушим в себе это. Ну некогда. Наверное, вот мешает вся эта суета жизненная, зарабатывать деньги, семья, вырастить детей, все это. А потом приходит все-таки более свободное, наверное, время, когда мы можем уделить внимание и своим каким-то желаниям, своим каким-то мыслям, поступкам, что-то сделать такое, о чем, может быть, давно хотелось, но как-то было в тайне, где-то в глубинах души. Она еще суета, потому что жизнь нам все время какие-то подкидывает задачи, которые надо решать. И как раз до себя глубинного доходить очень сложно. А потом, если начинают выражать, это может попасть как-то в разрез с другими понятиями, человека начинают или подсмеиваются где-то. Ну, то есть это надо перебороть, конечно. Ну, у нас вот почему вот происходят войны, вы понимаете, мы нетерпимо относимся к другим. А один из законов Вселенной, он говорит, надо принимать другого таким, какой он есть. Кстати, я сейчас использую некоторые приемы, и моя жизнь изменилась после них, потому что я психосоматикой немножечко изучаю, другие какие-то течения. Например, у меня любимые там есть философы, это и Ситников, и Троцкий Дмитрий. Они очень много дают. Вот именно в понятии быть собой. Почему вот и начали появляться такие песни. А еще как-то ближе к философии стала божественная тема. И я руководствуюсь сейчас, наверное, вот этими 3 основами. Возлюби Бога всем сердцем, всей душой, возлюби Бога в самом себе и возлюби ближнего как самого себя. Ну, в Библии как-то нам 2 преподносят, что возлюби Бога и возлюби ближнего как самого себя. А без вот этой серединки оно не работает. Мы не знаем, как и к Богу относиться, и как к ближнему. А когда вот начинаешь возлюби Бога в себе, когда начинаешь эту частичку Божью в себе уважать, начинаешь заботиться о себе, с благодарностью, с любовью относиться. Такой человек, он же не предаст. Если он знает, что в нем Бог, он не пойдет ни на предательство, ни на воровство. Это здорово. А потом он уже переносит это сияние и на ближнего. Вот на эту тему есть у вас стихи или песни? Есть. В Калаче клубу «Орфей» был юбилей. И мы там встречались с некоторыми людьми. Был очень интересный человек, как бы странник. Он себя считает. Ну, тоже так славянская внешность, волосы. Ну, вот несколько стихов появилось именно как бы ему что-то объяснить. Это не для всех, может быть, а может кому-то пригодится. «Возлюбите Бога в себе, а не только в молитве и боли. Дайте шанс Богу, жизни, судьбе.
душу вызволить из неволи. Совесть, радость, доверие, честь сердцу прямо укажут дорогу. Будь собой, стань таким, каков есть, мир меняя собой понемногу. Возлюбите Бога в себе, почитайте Его, уважайте. Его искра в каждой душе, к ней любовь свою направляйте. Золотой путь развития прост, но трудиться придется тебе. Чувства выстроят прочный мост, если Бога возлюбишь в себе. Ну вот так вот. А песен у меня несколько. Песня «Я за тебя сегодня помолюсь» написана была сначала одним куплетом, потом еще один добавился, потом еще один. И как-то захотелось в эту песню вложить все, что ты желаешь любимому человеку. Я за тебя сегодня помолюсь о здравии твоем и об удаче, чтоб реже приходила в гости грусть, а счастье полною ладонью не иначе светились нежностью и радостью глаза. Усталость заблудилась бы за дверью, сменилась яркой радугой гроза. Не пряталась душа от мира в келью. Помолюсь, помолюсь, о тебе помолюсь, пусть судьба бережет тебя. Рядом ангел и друг, и успешнее путь, путь, ведущий к высшему я, путь любви. Там есть любовь и моя. Я Бога за тебя благодарю, за наших душ тончайшие сплетения. Здоровья, счастья для тебя прошу, и помощи в делах, и вдохновения, чтоб выбор был понятным и простым, о ценности не спорили с душою, и благодать вселенской красоты была в тебе и ладилась тобою. Помолюсь, помолюсь, о тебе помолюсь, пусть судьба бережет тебя. Рядом ангел и друг, и успешнее путь, путь, ведущий к высшему я, путь любви. Там есть любовь и моя. Я за тебя сегодня помолюсь, за ровный шаг и день делами полный, обязанности в радость будут пусть. Душа наполнится любовью, чтобы стучали в ритме близкие сердца. Мечта гармонии вселенской подчинялась, и женщина любимая твоя тебе навстречу шла и улыбалась.
Помолюсь, помолюсь, о тебе помолюсь, пусть судьба бережет тебя. Рядом ангел и друг, и успешнее путь, путь, ведущий к высшему я, путь любви. Там есть любовь и моя, путь любви. Там есть любовь и моя. Как пишется песня? Одновременно со стихами. Вот пишутся стихи, и тут же музыка звучит. Или нет? Или стихи могут написаться отдельно, а музыка потом приходит? Вы знаете, по-разному. Очень у меня песен уже, наверное, больше 100. Ну, какие-то есть получше, какие-то похуже. Есть песни больше 10 написано даже на стихи только Александра Гавриловича Нестругина. И я вот ему даже на флешку сбросила все, что у меня есть, и передала, потому что думаю, пока их совершенными сделаю, ну, когда это будет, и отправила, какие есть. Очень не хватает аранжировщиков, потому что некоторые песни можно бы действительно было сделать очень хорошими. Поэтому в прошлом году купили синтезатор, пытаюсь осваивать синтезатор. Что-то получается, что-то не получается. Сначала 150 ритмов, говорю, ого, а теперь понимаю, что рабочих-то совсем там единицы. И получается, песни, ну, некоторые авторы говорят, вот пришло, я написал. А здесь еще можно пользоваться, что это работа. Вот пришло, хорошо, обязательно записать. У меня был замечательный, я бы сказала, учитель, хотя мы мало с ним сталкивались, с Калитвы, Росошанский район, Василий Павлович Жиляев. Вот я его познакомилась, когда ему уже было 80 лет, как он читал свои стихи и какие стихи. И вот он сказал, за ухом карандаш, вот здесь листочки, вот там карандаш. Где не ходишь, раз строчка пришла, записал. Вот так вот их и надо набрасывать, а потом уже, когда выпадает время, уже работать над стихотворением. Потому что работать все равно нужно. И вот на синтезаторе, когда я поняла, столько песен написала, столько дублей, а чтобы одну записать более или менее хотя бы, ну, это раз 20 ее не меньше надо спеть. И потом, получается, прослушаешь, или ритм не подходит, или голос звучит не так, или обязательно где-то ошибешься, потому что я начисто не умею играть, вот, чтобы сыграть, и все было хорошо. И вот некоторые песни, получается, ритм понравился, и начинаешь не песню под ритм подгонять, потому что не получается, а уже если когда на ритм что-то пишешь, выискиваешь среди стихов, их, наверное, уже до 1000 доходит, этих стихи, выискиваешь что-то похожее и потом пишешь уже на мелодию. Но это если специально работаешь какой-то. Под заказ писать не могу, только вот когда приходит. А еще такие моменты есть. Понимаешь, что ну, вот этих 6 аккордов не хватает, и мелодии не хватает. Оно начинает, ритмика в стихах одна, и все песни на одну мелодию получаются. И понимаешь, что хочется спеть, а петь-то нечего, потому что уже все спето. Уже мелодии эти разобраны, нового ничего хорошего не придумаешь. Это чем нестандартнее стихи, тем лучше мелодия, чем песня получается. Я свое направление выбрала, стихи под музыку, потому что хочется их передать. Ну, где мы стихи читаем? Мы очень редко стихи читаем. А вот когда вот песня, ну, можно где-то исполнить, где-то записать ее аудио, и она звучит где-то лучше. И получились многие стихи, вот сейчас вот даже я даже не знаю, сколько их там они идут, они в процессе работы. Очень многие стихи получились не как песни, а как в сопровождении. Но оно что-то и на песню похоже, и на стихи под музыку, под гитару. Ну, некоторые говорят, что это вот наконец-то поняла Света, что такое бардовская песня. Я говорю, вот как оказывается. Да. Есть любимые песни? Песни любимые, ну... Я, наверное, исполню сейчас песню, которую любят баучари.
Она как-то «Донские зори» называется, она и к нам относится, и к Павловску. Я, можно сказать, дитя 3 районов, потому что училась в Павловске, начала там творческий путь, потом работала учителем в Бугучаре. Там развитие творчества было, потом приехала на родину, потому что здесь Петропавловка – это район мой родной, и уже продолжаем здесь творить. И вот хотелось бы исполнить 2 песни, которые мы пели с Володей Печниковым здесь. Ковыли очень, очень горько, что он ушел. И он неожиданно так рано и неожиданно. Это очень больно, это больно и сейчас. И даже вспоминая вот Ковыли, что я с ним уже не спою, как мы это пели на мероприятиях. Ну вот сегодня исполню под гитару, хотя там нам аранжировку написали, все замечательно. Светлая память. «Донские зори». Звездноликие, ночи тихие, неподвижно застыла река, и баюкая, и вы плакучие, что-то шепчет, ласкаясь вода. На песок мне под ноги приветливо сероокая плещет волна, и мечтой сокровенной заветною льется светлая песня моя. И рассветы, и закаты здесь люблю я с благодарностью встречать, и ладонью донскую воду целовать, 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 и ладонью прохладную воду целовать, целовать, целовать. Ты растил меня ясной ладушкой, судьбы наши навечно сплелись. Называли тебя доном батюшкой, воле верности вечной клялись. Воевали за землю русскую, чтили совесть, свободу и честь. Русь душою и сердцем чувствую, родилась, потому что я здесь. И рассветы, и закаты убегают в день и в ночь, их не догнать. Часто прихожу сюда на перекаты, чтоб душою землю-матушку обнять. Часто прихожу сюда на перекаты, чтоб душою землю-матушку обнять. Предрассветные зори светлые, под росой серебрится трава, и ковры изумрудные летние вдоль реки расстилают луга. Потянувшись навстречу солнышку,
заклубится туман у реки, и оставлю на память пристани поцелуй ласковой руки. И рассветы, и закаты в этот благодатный час люблю встречать, и ладонью донскую воду целовать, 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 и ладонью прохладную воду целовать, целовать, целовать. С этой песней такая интересная история была. Были на Калитвянском причале. Вот они здесь, есть то дипломы участника, я не все принесла, где-то есть и лауреатство, потому что лауреатом я, наверное, становилась раза 4, ну не только на этом фестивале. И вот эта песня подходит, ну там, наш Шурмамедов, Виктор, такие: Света, ну что ты написала? То есть жюри обсуждало эту песню, давать лауреатство ей или нет. Песня понравилась, вроде про Дон, тем более Калитва, она же идет рядом и с Доном, и с Калитвой. А вот эти вот встречи сначала проходили на базе Дон. Это были чудесные встречи Калитвянского причала. И вот не смогли понять, как это ладонью целовать. Вот для меня это просто. И для женщин просто, да. Мужчины не могут понять. И вот не дали тогда лауреат, ну сказали. Но очень хороший совет получил от самого Шурмамедова. Ну, Света, ну над песней надо работать. Это же, вот как ребенок, его надо любить, свое произведение. Но это же ребенком мы уже какой он есть родился. А здесь над стихами можно работать. Потом подумал, но если ты считаешь, что вот именно так должно быть, то тогда отстаивай свое вот мнение, что должно быть так. И вот как раз ладонью целовать осталась в этой песне. И сейчас она одна из любимых песен, потому что она лиричная очень. И вот очень часто, когда я бываю теперь редко на «Синей птице», они просят ее спеть. И мы ее поем. Вторая песня «Ковыли», она тоже лауреатство получила. Это ту, которую мы пели с Володей. Я пела первый куплет с припевом, он пел второй куплет с припевом, ну и третий пели вместе. Это было здорово, это было чудесно, потому что Володя сам замечательный такой человек-звезда, звездочка у нас. Всех согревал, оберегал. И нам сейчас, наверное, очень-очень надо много постараться, чтобы хотя бы чуть-чуть сохранить его свет, который он нам дарил. На курганных холмах не сажают цветы, их земля дарила серебром ковылей. От имен и времен протянулись мосты, и сложились былины о величии дней. Ковыли, ковыли, вьют у самой земли, о чем плачут они, сердцем чутким пойми. Может, там у конца и начало легли. Я пытаюсь понять ваш язык, ковыли. На курганных холмах не сажают цветы, там свобода и ширь, и небес высота, и стоят души насмерть на страже земли, защищая отчизну
от зла и врага. Ковыли, ковыли, словно духи земли, о чем шепчут они, у бессмертных спроси. Верно, там у конца все начала легли. Я пытаюсь понять шепот ваш, ковыли. Знает, помнит душа блеск побед, боль потерь. Русский дух, верный друг, как и прежде в строю. Ты в Россию, сынок, как и я, крепко верь. У кургана смиренно с тобою стою. Ковыли, ковыли, вьют у самой земли, о чем помнят они, сердцем русским пойми. Даже воздух хранит древних знаний гранит, и пути наших душ меж миров пролегли. На курганных холмах не сажают цветы, там отважно стоят наших предков посты. Давайте сейчас перейдем к вашим наградам. Расскажите нам о своих, о этих фестивалях, в которых вы принимали участие. Вы знаете, был какой-то год такой очень удачный, когда мы ездили от Петропавловки прям таким командой. Это Володя Печников, Светлана Плындина, Вадим Немчин и Виктор Серов. Мы как раз только влились сюда, в коллектив, в «Отчий край» наш, любимый, организацию. И так получилось, что мы награды взяли все. Ну, не все, конечно, которые там были, но я имею в виду вся наша делегация. Получилось, еще с нами ездила и девочка совсем молоденькая, Настюша, она тоже награду взяла. И даже с ней, как приезжала в тот момент на Высоцкого, подружка для поддержки, ну, ее тоже попросили, замечательно пела на гитаре. И вот мы все 6, вот это было что-то, мы все 6 приехали, ездили и все привезли награды. Поэтому вот эта награда, она вот напоминание об этом событии. Вот такая была. Это тоже в этот же год. Ну, команда была очень сильная. Я сама по себе не маленькая девочка, а тут ребята все большие: Володя, Витя, Вадим. И я как среди 3 богатырей. Но это было чудесно, потому что... Это где проходило? Это Россошь. Это вот Калитвянский причал, база Дон, а вот это вот тоже Россошь, это вот Каялов Бор. Там ежегодно проводят. Ну и вот как каждый напоминает. Здесь оно, вот это, например, медалька. Она как напоминание о, даже не фестивале, это встреча с повозочкой в Россоши тоже. У нас связано больше с Россошью. Это с Батька Дон. Проходили несколько, это первые мы попадали. Но, к сожалению, сейчас не проводится этот фестиваль. Несколько фестивалей в Калаче было. Вот у нас тоже открылись фестивали, уже 2 или 3 года проходят. Ну, тоже здорово. Ну и, наверное, если мы заговорили о нашей Петропавловке, мне бы хотелось спеть песни наших авторов. То есть музыка моя, а стихи у нас этих авторов. Очень люблю творчество Александра Гавриловича Нестрогина. Когда в «Отчим крае» я попыталась исполнить одну из песен, потом другую сказала, он так удивленно сказал, говорит, ну, я считал, что это
камерные вещи такие, что их вообще исполнять нельзя. Ну, а мне они оказались сердцу ближе. И вот я просто некоторые хочу перечислить. «Брошенный хутор», «Шептал ли в потемках попутчик хмельной», «Чиркнет спичкой мышь летучая», «Узкий свет, провороненный шторками». Я думал, что уйду в стихи, как в пойму. Это вообще у нас 99-й год, сложный этот период. Этот ельник глухой. Вот этот ельник глухой я исполняла на его вечере авторском. Молчаливые тут добняки заклинают удачу случиться, щиплет веки не иначе, как от дыма. Ночью у окна, Боже правый, восстание дни. И когда осень до дрожи промочит, это вот все его стихи, на которые, ну и были такие, которые я что-то пыталась, но они, скорее всего, пойдут, наверное, как стихи под музыку, а не как песни. Ну и я хотела бы исполнить некоторые. «Брошенный хутор». Вместо домов только травушка сорная. Где же вы, люди живые? Вместо погоста лишь пахота черная. Где по весне зашумят яровые? Я понимаю, что все обусловлено, и нею родствую нищим на паперти. Но хоть и сгнили кресты, они сломаны, как над могилами ежится пахота. Спят тут не вороги, прадеды наши, или мы сроду о том не слыхали. Так ненароком и память запашем, как этот старый погост запахали. Так ненароком и память запашем, как этот старый погост запахали. Сделали поле мы чуть попросторнее, некому было могилки оправить. Ежится, ежится пахота черная, черная пахота, тихая память. Вместо домов только травушка сорная. Где же вы, люди живые? Люди живые. Стихотворение было написано 1988 год. И вот 2003 год, все эти 90-е годы очень сложные были. Хотелось бы исполнить, тоже мне как бы близко было, немножко про музу. И вот, наверное, про внутренний мир поэта, потому что все знают Нестрогина как судью справедливого, очень организованного человека. О любви у него практически нет стихов, у него или о родине, или вот такая философская, которую нужно понимать. Но насколько вот тонкий мир душевный, вот я надеюсь, что в этой песне он услышится. И там вот каждое стихотворение, оно пронизано вот этой тонкостью восприятия мира. Это здорово. Узкий свет, проворот
затоненный шторками, норовит ускользнуть в колею. Вдоль заборов глухими задворками я веду недотрогу свою. Эту жизнь, кто святой, кто убогою называет, я их не сужу. Просто с музой моей недотрогаю от бесовских забав ухожу. Как здесь мало пространства оставлено, но живут и не знают о том. За угрюмо сведенными ставнями и за желтым газетным листом эту жизнь, кто святой, кто убогою называет, я их не сужу. Просто с музой моей недотрогаю от бесовских забав ухожу. Темнота, редколюдье, распутица, ускользающий, стынущий путь. И дрожит моя спутница, и не хочет назад повернуть эту жизнь, кто святой, кто убогою называет, я их не сужу. Просто с музой моей недотрогаю от бесовских забав ухожу. Света, а кто для вас, у вас первый слушатель ваших произведений? Неважно, стихи или песни. Ну, наверное, нет такого человека, кому я сразу показываю, но, может, близким, Володе, может, с кем я живу. Иногда бывает так, когда уже готовая какая-то вещь или какая-то такая, которую потом сама перечитываю и понимаю, что надо переделывать. А вот большой такой вклад в мое творчество, я думаю, когда я примирилась, что я пишу, и что это надо делать. Вот это очень важно, наверное, для каждого автора. Это вот, наверное, признание какое-то. 2 человека, я помню. Это моя сестра, старшая Танюша, она живет в Краснодаре. Когда я ей показала стихи какие-то, она схватила и стала переписывать. Я говорю: Тань, что ты делаешь? Зачем? Она: ты что, я там дома прочитаю. У меня сестра пишет, и такие стихи. Думаю: ой, да это важно, это важно. А второй тоже, ну это вот сестра, как бы, ну да, родственница. А второй — это в Москве у меня человек с 3 образованиями, при Совете Федерации он служил в хорошей такой должности. И так попало, что я попала туда с письмом от коллег. И мы разговорились, он цитировал очень многих авторов, поэтов. Ну, я даже не знаю там наизусть, я свои-то наизусть не знаю. И у меня еще этот был вариант, напечатанный на компьютере. Саша Колосов нарисовал картиночку вот от руки. Ну, это вот наши вот эти вот такие 2000-е годы, только начинали. И я ему оставила, и на флешке еще были у нас такие флешечки. Там 90 страниц было набросано примерно. И вот на другой день пришла забрать флешку, я оставила, что стихи пишу, и он на меня смотрит такими жалостливыми глазами.
Ну, оно как раз, вот, наверное, трудное время такое, наверное, много таких песен было. Даже не песен, одни стихи были, песен еще там не было. Ну, все, стишочков начитались, я поняла. Ну, и вот то, как он отреагировал, ну, кто я такая? Провинциалка из глубокой провинции, Москва. И вот я ему очень благодарна. Я ваши стихи отдал вот там знакомому кому-то, тоже Румянцев фамилия, ну, они так и ушли, я не знаю, куда они потерялись, но неважно, я, ой, говорю, а у меня больше нет. А он, ну ничего, не переживайте, я на свой компьютер, говорит, сохранил. И вот это вот было, что в них что-то и разумное есть, что-то важное, что-то нужное. И вот с этого момента, ну, наверное, началось осознанное, вот с 2006-2007 года, я бы сказала, с вот этого вот времени, это вот началось. Потихонечку я стала себя ассоциировать, ну, что я пишу стихи. С поэтессой еще и до сих пор не могу ассоциировать, но то, что я пишу стихи, я уже приняла. И чье мнение для вас очень важно? Чья оценка? Ну, наверное, признание людей, все равно окружающих. Я даже не могу сказать конкретного человека, потому что сейчас очень хорошо по WhatsApp можно, если я записываю какую-то песню, я вот в группу «Синяя птица» сбрасываю, они там, кто-то хвалит, кто-то, вот, Света, вот здесь вот надо бы переделать. Кстати, очень важно, не критика, а вот такое добровольное, доброжелательное... Совет. Совет, да, где-то что-то, потому что мы свои стихи мы не видим, где ляпы. К сожалению, это действительно так. А читать начинаешь, особенно когда видишь, когда поет человек или читает, то это одно. А когда видишь на бумаге, был даже такой момент, вот как раз хорошо, что мы эту тему затронули. У нас руководитель группы Вера Дегтярева, она у нас вот такие альманахи издает. То есть сама освоила такой момент. Это вот здесь вот собирает с нас какие-то, вот оно называется тут альманах клуба «Синяя птица». Они тут несколько. Потом по вот этому образу, как бы с ребят, вот пошло наше живое слово автора, уже Володя делали, да, уже вы видели, несколько изданий было. То есть это вот своего рода сам издат, но в то же время очень хорошо есть почитатели в Богучаре, которые приходят и спрашивают, а нет ли новых? Даже потому что интересно, чем живет город, чем живут люди, не только огородами, там, может еще что-то. Обращение как бы к мужчинам от имени женщин и детей. Мужчины, прислушайтесь к женщинам. Мужчины, прислушайтесь к детям. Нужны им не войны, не взрывы. Нужна им родная планета, где будут гнездиться птицы. Всем будет светло и привольно. Они не хотят, чтобы страшно. Они не хотят, чтобы больно. Ребенок, он к Богу ближе. Он ангелов может слышать. Мир ощущает собою и в ритме вселенных дышит. Женщина, мать, под сердцем дитя свое трепетно носит. Ведает тайны жизни и Бога о жизни просит. Разрушить все очень просто. Страсти кипят и слепят. Мужчины, прислушайтесь к женщинам. Мужчины, прислушайтесь к детям. Ну, вы знаете, показать на самом деле очень много. У меня есть песни, несколько песен на стихи краснофлотского поэта Юрия Бабони. У меня есть стихи на поэта, вот у нас Вакула, Людмила. Может, мы вот этой песней закончим? Песня называется «Солнечный свет». Написали мы ее совместно с Людмилой Вакулой из Калача. Ну, она тоже такая жизнеутверждающая.
мире всегда есть солнечный свет среди бури дождей. И там, где кажется нет его, ночью темной и пасмурным днем, в мраке боли и слез, когда вовсе не ждешь, а он есть. Солнечный свет, солнечный свет на лицах детей, солнечный свет в улыбках друзей, солнечный свет в сиянии глаз. Солнечный свет есть в каждом из нас. Солнечный свет легко подарить, он один для всех. Его не продать и не купить. У каждого он особенный свой, для кого-то волшебный, кому-то родной, но он есть. Солнечный свет, солнечный свет на лицах детей, солнечный свет в улыбках друзей, солнечный свет в сиянии глаз. Солнечный свет есть в каждом из нас. Солнечный свет есть в каждом из нас. Большое спасибо за встречу. Я надеюсь, она не последняя у нас будет, потому что мы желаем вам огромнейших творческих успехов, участия во всех фестивалях и обязательно завоевать призовые места. Потому что Петропавловка наша должна славиться не только по нашей области, но и по соседним. Вам, конечно же, удачи, хорошего настроения и муза, чтобы всегда посещала вас. Спасибо вам, Свет. Спасибо вам большое, потому что это дорогого стоит, когда творчество продвигается, показывается людям, а благодаря именно вашей передаче это происходит. И происходит не только по Петропавловке, а дальше. И вы знаете, вот у меня такое теплое отношение именно к вашим передачам, потому что, мне кажется, они привносят нашу капельку в сохранение мира. Спасибо. Спасибо. Дай Бог, чтобы так и было, да. Спасибо вам. Наш эфир подошел к концу. От чистого сердца желаем Светлане прежде всего крепкого здоровья, обязательное исполнение всего, что она задумала. И пусть творческий огонь горит в ней так же ярко, как огонь в камине.